Yananjana Shalakaya Chaksur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine. Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine. Vanchakaupata Rubhyascha Kripa Sindhu Payevacha. Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasade Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading the Nectar of Devotion, and we're reading chapter number 23, entitled Krishna's Personality. Мы читаем 23 главу Нектара преданности, которая называется Личность Кришны. So Rupa Goswami has identified Krishna's personality into four different personalities, which are quite contrasting. They're not like each other, but they're all there in Krishna. И Рупа Госвами утверждает, что в личности Кришны существует четыре ипостаси, и все они отличаются друг от друга, но тем не менее все они входят в личность Кришны. Right, they're called Dhiradatta, Dhira Lalita, Dhira Prashanta and Dhirodhata. Они называются Dhiradatta, Dhira Lalita, Dhira Prashanta и Dhirodhata. So each of these different personalities are causes for stimulating ecstatic love in the devotees. И все эти различные ипостаси являются причинами экстатической любви преданных. So we were on the last one, the Dhirodhata. Итак, мы читаем о последней ипостаси, которая называется Dhiradatta. And that personality is described that he can be very envious. He can be proud, easily angered, restless, and complacent. И такая личность описывается как очень злой, очень гордый человек, которого легко рассердить, беспокойный и самодовольный. So Rupa Goswami gives the example about Bhima, the second brother of the Pandavas, the one who's younger than Maharaj Yudhisthira, but senior to Arjuna. He is sometimes described as Dhiradatta. И Рупа Госвами описывает Биму, второго из братьев Пандавов, который младше Юдхиштхира, но старше Арджуны. Его также называют Dhiradatta. Go ahead. Иногда Биму, второго из братьев Пандавов, также называют Dhiradattai. Однажды, сражаясь с демоном, принявшим облик оленя, Кришна бросил ему вызов. «Перед тобой стоит великий слон по имени Кришна. Ты должен покинуть поле битвы и признать свое поражение, или тебя ожидает смерть». Такая заносчивость Кришны не вступает в противоречие с его возвышенным характером. Он является верховным существом, и потому в его характере есть место для всего. All right, so we're told that one time, while fighting with a demon, the demon took the form of a deer. И здесь говорится о том, что Кришна однажды сражался с демоном, который принял облик оленя. So Krishna challenged the demon that I'm an elephant and I'm named Krishna. И Кришна бросил ему вызов. Я слон, и меня зовут по имени Кришна. So Krishna said to the demon, who was in the form of a deer, that you can leave the battlefield and accept defeat, or else if you don't go from the battlefield, then you're going to die. Death will come.
И он сказал этому демону: ты должен покинуть поле битвы, либо признать поражение, иначе тебя ожидает смерть. So Srila Prabhupada comments that this is the challenging spirit of Krishna. И Шрила Прабхупада говорит, что это дух вызова, который существует в Кришне. This is part of Krishna's nature, his part of his character, that he enjoys challenging people like this. Это часть характера Кришны, он любит бросать вызовы таким образом. So because Krishna is the Supreme Personality of Godhead, everything, every different characteristic is in him. И поскольку Кришна — Верховная Личность Бога, в нем существуют различные характеристики. Югала Притиматаджи, выключите, пожалуйста, видео. Спасибо. Yeah, I'm seeing Югала Прити here. Махарадж видит, что вы здесь, он рад вам. Харибо. Okay, go ahead. Противоречивые качества Верховной Личности Бога замечательно описаны в Курма-Пуране. Там говорится, что Верховная Личность не толстая, не тонка. Бог трансцендентен к материальным качествам, и все же тело его черного цвета, глаза у него красноватые, он всемогущий, обладает всеми богатствами. В том, что в личности Кришны можно обнаружить противоречивые черты, нет ничего удивительного. Не следует думать, что эти качества Кришны, Верховной Личности Бога, действительно противоречат друг другу. Нужно попытаться разобраться в качествах Кришны, услышав о них от сведущих людей, и постараться понять, каким образом высшая воля Господа распоряжается этими качествами. All right, so this is Prabhupada is quoting a statement now from the Kurma Purana, which describes about apparent contradictions in the nature of Krishna. И здесь Шрила Прабхупада приводит цитату из Курма Пураны, которая приводится противоречие личности Кришны. So it's stated there in the Kurma Purana that the Supreme Personality of Godhead is not fat, he's not very fat, and he's not very thin. И в Курма-Пуране утверждается, что Верховная Личность Бога не слишком полная, не слишком тонкая. He's always transcendental to all kinds of material qualities. Он всегда, Личность Бога всегда трансцендентна ко всем материальным качествам. And his body, the luster of his body is blackish color, and his eyes are reddish. Но его тело черного цвета, глаза красноватые. And he's very powerful. He has all kinds of opulence. И он очень всемогущий, обладает всеми богатствами. So Prabhupada tells us we shouldn't be surprised when it appears to be a contradiction in Krishna. И Шрила Прабхупада говорит здесь, что мы не должны удивляться, когда находим противоречивые черты в Кришне. And Prabhupada says actually they're not actually contradictions at all. Although it may appear to us to be contradictory, they're not actually contradictions. И Шрила Прабхупада здесь говорит, что эти противоречия таковыми в действительности не являются, они только кажутся нам противоречивыми. But we should try to understand these qualities of Krishna as they're described to us from the authorities. Но мы должны попытаться разобраться в качествах Кришны, как то описывают их сведущие люди. And try to understand how these characteristics are used by Krishna. И мы должны понять, каким образом Кришна использует все эти качества. Матаджи Ирина Салдаева, включите, пожалуйста, видео. Спасибо. Yeah, we got a lot of videos going today. Yeah. Махарадж говорит, сегодня прям чудесный день, много видео. Теперь мы видим стул и что-то еще, Матаджи. All right. So выключили камеру нам.
There's always contradictions in the personality of Godhead. We see that mentioned in many, in for example, the Ishopanishad. It describes that the Supreme Lord walks and he does not walk. И эти противоречия, они встречаются во многих пуранах, как мы, допустим, их видим в Шри Шупанишад, где говорится, что Верховная Личность Бога ходит и не ходит. He's far away, but he's very near as well. Он находится далеко и в то же время находится очень близко. And he's in everything, but he's outside of everything. Он находится внутри всего и вне всего. And he's unborn, but he takes birth. Он не рожденный, но при этом он рождается. And he performs no activity, but he's doing wonderful pastimes, like picking up the Govardhan Hill. И он не совершает никакой деятельности, но в то же время он совершает чудесные деяния, например, как то, как он поднял Гангавардхана. And he's completely satisfied in the self. But at the same time, he has 16,108 wives. И он самоудовлетворен, но в то же время у него 16,108 жен. So there are so many characteristics in the in the nature of Lord Krishna. They appear to be contradictions. Таким образом, у Кришны очень много таких черт, которые кажутся противоречивыми. But we should understand this is just the nature of the Supreme Personality of Godhead. Но мы должны понимать, что это всего лишь природа Верховной Личности Бога. And where we see what we think are contradictions, this is actually just the inconceivable potency of the Supreme Personality of Godhead. И то, что нам кажется противоречивым, это является лишь непостижимыми качествами Верховной Личности Бога. And so we learn from the scriptures, there's that one verse, Atha Shri Krishna Namadi Nabhavidgriyam Indriyani Sevan Mukhihi Jivado Swayam Eva Spuratiyata. That we cannot understand Lord Krishna by our material senses. И из Писания мы узнаем, что мы не можем понять Господа с помощью наших материальных чувств. But Lord Krishna reveals himself to the devotees when he's pleased with their service. Но Господь Кришна являет себя преданным, когда он удовлетворен их служением. And that service begins with the tongue. When you use the tongue to chant Hare Krishna and to taste the remnants of food offered to Krishna. И наше служение начинается с использования языка. С помощью языка мы повторяем святые имена и вкушаем остатки пищи Господа. In the Bhagavad Gita also, in the 10th chapter, 2nd verse, it describes Natevidu Suragana, that even great sages like Vyasa and demigods like Lord Brahma are bewildered when they try to understand Krishna. И во втором стихе 10 главы Бхагавад-гиты говорится, что даже Вьяса и такие великие полубоги, как Брахма, сбиты с толку, когда они пытаются понять личность Кришны. Lord Krishna himself is the cause of all these demigods and great sages. И Господь Кришна является первопричиной всех этих полубогов и великих мудрецов. And so they cannot understand the inconceivable potencies of the Supreme Personality of Godhead. И поэтому они не могут понять непостижимые энергии Верховной Личности Бога. But what we have to do, we have to hear about the Lord's potencies. Don't try to understand with your limited mind and senses, but concentrate on hearing. Но что мы должны делать, так это слушать о непостижимых энергиях Господа. Мы не можем их понять с помощью своего разума, но тем не менее мы должны слушать о них. And we have to hear through the authorities of great sages and acharyas who have studied and understood something of the nature of the Lord. И мы должны слушать об этих качествах от великих святых и от ачарьев, которые понимают качество Господа. Go ahead. Махавараха Пурана подтверждает, что трансцендентные тела Верховной Личности Бога и его экспансий существуют вечно. Эти тела не бывают материальными, они всецело духовны и исполнены знаний.
Они являются источниками всех трансцендентных качеств. Вишну Юмала Тантре есть стих, гласящий, что личность Бога и его экспансии всегда исполнены знания, блаженства и вечности, и, следовательно, всегда свободны от 18 форм материального осквернения. Иллюзии, усталости, ошибок, грубости, материального вожделения и беспокойства, гордыни, зависти, склонности к насилию, лжи, изнеможения, нечестности, гнева, страстей, зависимости, желания властвовать над Вселенной, видение двойственности и склонности к обману. All right, some more references are given from scriptures, this time from the Mahavaraha Purana. Здесь еще приводятся некоторые цитаты из священных писаний, в данном случае это Махабхарата Пурана. So there it says that the Lord has a transcendental body and his expansions are all existing eternally. И эта Пурана подтверждает, что трансцендентные тела Верховной Личности Бога, Его экспансии существуют вечно. So not only is Krishna's body spiritual, his expansions also have spiritual forms. То есть не только тело Кришны духовное, но тело Кришны духовное, но также его экспансии имеют духовную форму. And they all exist eternally. They're not material at all. И все они существуют вечно, они абсолютно нематериальны. So because they're spiritual, it means they're eternal, full of bliss and knowledge. И поскольку они духовные, это значит, что они исполнены знания вечности и блаженства. And so we see this displayed when the Lord appeared in this world 5,000 years ago. He came with many of his expansions. They all came in the Yadu dynasty. И мы можем это узнать из того, что когда Господь пришел на эту землю 5000 лет назад вместе со всеми своими приближенными, и он появился в династии Яду. And at that time also many demigods also appeared in the Yadu dynasty. И в то время также многие полубоги явились в династии Яду. So the Lord Krishna appeared in this world in order to reduce the burden of all the demons who were on the planet. И Господь Кришна появился на этой земле, чтобы устранить то зло, которое несли демоны в то время. And so we know how in his childhood Leela he killed many demons in Vrindavan and Mathura, then he went to Mathura, killed Kamsa. И мы знаем, что в детстве он убил во Вриндаване очень много демонов, и в Матхуре он убил Камсу. And then he arranged also the battle of Kurukshetra. А также он организовал битву на Курукшетре. And although Krishna, Lord Krishna didn't kill anybody, but he arranged for people like Bhima and Arjuna to do a lot of killing, and then Bhishma and Drona, they were also killing people. Кришна сам никого не убил на поле битвы Курукшетра, однако он сделал все таким образом, что Бхима и Арджуна убили множество людей, так же, как и Бхишма и Дрона. So after the battle of Kurukshetra, practically all the Kurus had been killed in the battle. All the sons of Dhritarashtra were killed, and all the great kings who came to take part in the battle, they also died. И фактически все сыновья Дритараштры были убиты в этом сражении, и все великие цари, которые также участвовали в этой битве, были мертвы. So the earth was greatly relieved of the burden of so many demonic kings. И земля страдала от тяжести всех этих демонических царей. But Lord Krishna was concerned that there's still the burden of the Yadu dynasty. И она была освобождена от этого времени, но тем не менее, would you repeat this once again? Lord Krishna was concerned about the burden of his own family, the Yadu dynasty. Но Господь Кришна был
обеспокоен тем бременем, которое несла его собственная семья, династия Яду. Right. The Yadu dynasty was made up of many were his eternal associates, and others were the demigods. И кто-то из них был его вечными спутниками, а кто-то был полубогами. And the Yadu dynasty had expanded itself, it had become very big, there were millions of them. И династия Яду, она расширилась, очень сильно расширилась, и в ней было много миллионов человек составляли эту династию. Lord Krishna moved everyone up to Dwarka, and they were all, the Yadu dynasty was all based in Dwarka. И Господь Кришна переместил их всех в Двараку, всю династию Яду. There was another contradiction, that Krishna built the fort over in Dwarka to protect everyone. И есть еще одно противоречие, что Кришна построил форт, чтобы защитить всех. But Krishna is not afraid of anyone. Fear personified is afraid of Krishna. So why would Krishna be afraid of people that he has to move everyone to Dwarka? Но Кришна не боится никого. Олицетворенный страх сам. Олицетворенный страх сам боится Кришны. So Lord Krishna wants to, he's worried about the burden of the Yadu dynasty. Of course, the Yadu dynasty are not impious, they're all pious people. So it's not really a burden for the earth, it's a pleasure for the earth. И почему же Господь Кришна так сделал? Он заботился о том, что Яду дайности, династия Яду, она давала, это была тяжелая ноша для земли, но на самом деле это было не так, скорее, это было благословение для планеты. Yeah, there are two kinds of burdens. There's the burden of love, and then the burden of the beast. И есть два типа бремени, бремя любви и burden of the beast. Yeah. И бремя чудовища. Just like the demonic kings, they were committing a lot of irreligious activities, so they were a burden to the earth. И как, например, демонические цари, которые совершали много нехороших поступков, неправедных поступков, и таким образом они были бременем для земли. But the Yadu dynasty were not a burden for the earth, because they're all the devotees of the Lord. Но династия Яду не была обременительна для земли, поскольку все они были преданными Господа. Just like a mother carries her baby, it's a pleasure for the mother, it's not a burden. Например, когда мать несет своего ребенка, она испытывает при этом удовольствие, это не является для нее тяжелой ношей. It's difficult. We have to appreciate the burden of love. The mother loves her child, so she doesn't mind the burden of carrying the child. И мы должны ценить бремя любви. Мать любит своего ребенка, и она даже не задумывается о бремени, которое испытывает от тяжести ребенка, когда несет его. In the same way, the earth was happy to carry the burden of the Yadu dynasty on her planet. She didn't consider that to be a problem, but that was the burden of love. И подобным же образом земля, которая несла на себе династию Яду, она смотрела на это как на бремя любви. But Lord Krishna was concerned that he saw problems, he saw dangers. Но Господь Кришна был озадачен этим и тем, что это является опасным, это является большой проблемой. He, and for one thing, he had already finished his mission in coming to the earth. He had relieved the earth of the burden of so many demonic kings, so it was time for him to leave the earth and to go to another universe.
И с одной стороны, Господь Кришна уже закончил свои игры на этой земле, закончил все свои деяния, поскольку Он освободил землю от бремени демонических царей, и пришло время покидать ее и отправляться в другие вселенные. And he knows that the Yadu dynasty are very powerful, that nobody can kill them, nobody can harm them. И он в то же время понимал, что династия Яду настолько могущественна, что никто не может ее победить, и никто не может убить членов этой династии. So he has to arrange for, he wants them, he wants these different eternal associates of his to go back to their abode in the spiritual sky, and he wants the demigods, they should go back to their heavenly planets. И Господь Кришна хотел, чтобы все его спутники вернулись обратно в духовное небо, а все полубоги вернулись на райские планеты. So Lord Krishna arranged that the demigods would go to Prabhas. They leave, go from Dwarka, they would go to another place nearby Dwarka, a place called Prabhas Kshetra. И Господь Кришна устроил все таким образом, что все полубоги отправились на Прабас к Шетру, это недалеко от Двараки. And they went there, and they did a lot of religious rituals. They gave a lot of charity to the brahmanas. И отправившись туда, они сделали совершили множество ритуалов и сделали множество подношений для брахманов. And they fed very sumptuous food to the brahmanas. И они кормили брахманов пищей. And then after they satisfied the brahmanas in every way, then they took the remnants of the brahmanas' food. И после того, как брахманы были удовлетворены, они приняли остатки их пищи. And then they drank. They drank a liquor made from rice. И затем они опьянели от той жидкости, которая осталась от риса. And after drinking that, they all became intoxicated, and they spoke harsh words to each other, and they began to fight with each other, and they began to kill each other. И в результате этого опьянения они начали говорить друг другу всякие грубые слова и оскорблять друг друга, и они начали сражаться и поубивали друг друга. So in this way they killed each other, in this way demigods could go back to their heavenly planets. И в результате этого полубоги смогли вернуться на райские планеты. But Lord Krishna arranged his eternal associates, they didn't go to the Prabhakshetra, they stayed in Dwarka. Но Господь Кришна устроил все таким образом, что его вечные спутники, они не пошли в Прабхакшетру, они все остались в Двараке. And they gave up their bodies there in Dwarka and went back to Godhead. И они оставили тела в Двараке и затем вернулись обратно к Богу. No, Lord Krishna didn't want the demigods to die in Dwarka because he knew if they all died in Dwarka, they would all get liberated. So they were not ready for liberation. So he took them to Prabhakshetra and let them fight there and drink there, and then they can go back to heaven. И Господь Кришна не хотел, чтобы полубоги оставались в Двараке и оставляли, покидали свои тела там, поскольку в таком случае они получили бы освобождение, но Господь Кришна этого не хотел, поэтому Он всех их отправил Прабас к Шетру и сделал все таким образом, чтобы они поубивали друг друга. So the Lord appears along with his eternal associates in this world, and just as the Lord has an eternal form, his associates also, they're not ordinary people, they're great souls, they also have spiritual forms. И Господь Кришна появляется в этом мире со своими вечными спутниками, и все спутники также имеют это необычные личности, они все появляются в своих духовных формах. And here Srila Prabhupada quotes to us that not only do they have spiritual forms, but they're also free of the 18 kinds of material contamination. И Шрила Прабхупада здесь пишет, что они не только обладают духовной формой, духовными телами, но они свободны от 18 форм материального осквернения. So the different qualities of material contamination are all mentioned.
И он причисляет все эти качества материального осквернения. Things like lust and anger were mentioned, and violence, envy, pride, these kind of things. Например, гордыня, зависть, склонность к насилию, envy, anger, гнев, lust, lust, вожделение, and then telling lies, not being truthful. Ложь, нечестность. And cheating people. Обман людей, склонность обманывать. And desiring to lord over the universe, want to be the controller. Желание властвовать на вселенной, желание быть контролирующим. So these kind of things are all mentioned. These are all different kinds of material contamination. И это все различные формы материального осквернения. Okay, go ahead, read more. Из всего сказанного следует вывод, что Маха-Вишну — это источник всех воплощений Господа в материальном мире. Но нетрудно также понять, что источником самого Маха-Вишну является сын Нанды Махараджа, обладающий большими богатствами и достоинствами. Это подтверждается в Брахма-самхите. Я в почтении склоняюсь перед Говиндой, частичным проявлением которого является Маха-Вишну. Гигантская форма Маха-Вишну — источник, из которого исходят бесчисленные вселенные. При его выходе вселенные исходят, при его выдохе вселенные исходят из него, а при вдохе вновь погружаются в него. И этот Маха-Вишну представляет собой всего лишь полную экспансию экспансии Кришны. All right, so this is the final point in this chapter. It says that all the above statements, that we understand that Mahavishnu is the source of all incarnations in the material world. И это последний абзац данной главы, в котором говорится, что из всего сказанного следует, что Маха-Вишну — источник всех воплощений Господа в этом мире. So we would think Mahavishnu, it must be the Supreme Lord. И мы можем думать, что Маха-Вишну — это Верховный Господь. But we understand there's somebody greater than Mahavishnu. Но все же мы понимаем, что есть кто-то более великий, чем Махавишну. And we see that the son of Maharaj Nanda, Lord Krishna, has greater opulence than Mahavishnu. И мы видим, что сын Махараджа Нанды, Господь Кришна, обладает большими богатствами, чем Махавишну. And that this son of Maharaj Nanda, Krishna, he is the source of Mahavishnu. И сын Махараджа Нанды, Кришна, это источник Махавишну. So although Mahavishnu is the source of all the incarnations who come in the world, Mahavishnu himself comes from Lord Krishna. И хотя Махавишну является источником этого мира, тем не менее Кришна является источником Махавишну. And Prabhupada quotes from the Brahma Samhita, where there's evidence to support this. И Шрила Прабхупада в подтверждении этого приводит цитату из Брахма Самхиты. There in the Brahma Samhita is described, Lord Brahma offers his obeisances to Govinda. И в Брахма Самхите описывается, что Господь Брахма приносит свои поклоны перед Говинде, склоняется перед ним. And he described Mahavishnu is a partial representation of Govinda. И он говорит, что Махавишну является частичным проявлением Говинды. So Mahavishnu is he is the source of everything which is generated in the material universe. И Махавишну является источником всего, что появляется в материальной вселенной. Not just for one universe, for all the universes in the material creation, they all come out from the body of Mahavishnu.
И не, это не просто одна вселенная, это множество вселенных, которые зашли, исходят из Махавишну. And that's just what one of his breath. When he breathes out, then so many universes come out from the pores of his body. И на самом деле всего лишь при одном его выдохе бесчисленные вселенные исходят из пор на его теле. And the same when he breathes in, then all the universes come back in again into his body. А при вдохе все эти вселенные вновь погружаются в его тело. And this Mahavishnu, he's just a plenary portion of a portion of Krishna. И этот Махавишну представляет собой всего лишь полную экспансию экспансии Кришны. And there's a pastime to support this, to show us how Mahavishnu is he's subordinate to Lord Krishna. И есть лила, которая как раз подтверждает то, что Махавишну находится в управлении Господа Кришны, под управлением Господа Кришны. And that pastime is concerning the Brahmana in Dwarka, whose wife was giving birth, but every time she gave birth, she would have a miscarriage. И эта лила такова, что жена Брахмана, каждый раз рожая детей, когда она рожала детей, у нее был выкидыш. So the Brahmana came to the king of Dwarka and protested that, you know, you're the king, you should protect my wife. Our children are dying every time she gives birth, they're dying. You're supposed to protect us. И этот Брахман пришел к царю Двараки и сказал, ты должен защитить нас. Каждый раз, когда моя жена рожает ребенка, она тут же теряет его. Ты должен защитить ее. Должен защитить нас. So it happened one time when the Brahmana's wife had a miscarriage and he came to Dwarka, he came to the palace to protest. At that time Arjuna was there. And Arjuna was upset that, what do you mean? We cannot protect you? We are Kshatriyas. I will protect you. И однажды, когда Брахман пришел с жалобой к царю, в это время там был Арджуна, и он был очень разочарован тем, что так происходит. Он сказал, что ты имеешь в виду, мы кшатрии, мы сможем тебя защитить. And so Arjuna vowed that next time your wife gives birth, I will protect, and if I cannot protect your wife's child, I will give up my life. И Арджуна пообещал, я защищу твою жену, и в следующий раз, когда она будет давать рождение ребенка, я обязательно это сделаю. Если я не смогу этого сделать, то я расстанусь с жизнью. So after some time, the Brahmana's wife conceived again, and she's ready to give birth. And Arjuna was there, and he was trying, waiting to protect. И в следующий раз, когда жена Брахмана была готова к родам, Арджуна также находился там, и он был готов защитить ее. But again, when she gave birth, again, it was a miscarriage. The child was dead on birth. Но когда она рожала ребенка, произошло снова то же самое. Ребенок умер в природах. And so it was a great problem. Arjuna was supposed to give up his life. И это была большая проблема, то есть Арджуна должен был покончить с жизнью. But Lord Krishna happened to be there, and Lord Krishna told Arjuna, you come with me, we will go and get back the Brahmana's children. И случилось так, что в это время там был как раз и Кришна, и он сказал, пойдем со мной, мы вернем всех детей Брахмана. So Lord Krishna took Arjuna on his chariot, and they went through the coverings of the universe, and they went to Mahavishnu in the causal ocean. И Господь Кришна посадил Арджуну в свою колесницу, и таким образом они преодолели все оболочки вселенной и оказались в причинном океане, где возлежал Господь Махавишну. And they saw there Mahavishnu was happy to greet Krishna and Arjuna. He said, yes, I wanted to see you, so I took away the Brahmana's children, and I brought the Brahmana's children all here, because I wanted you, I want to see both of you.
И Махавишну сказал: да, это я забрал всех детей Брахмана, поскольку я хотел увидеть вас. И в результате вот вы оба передо мной. So this pastime shows that Mahavishnu himself is attracted to the beauty of Lord Krishna and he desires to meet with Lord Krishna. И эта лила показывает нам, что Господь Махавишну, Господа Махавишну привлекает красота Кришны, и он хочет увидеть ее. And so the Mahavishnu gave back the Brahmana's children, and Lord Krishna and Arjuna brought the Brahmana's children back to Dwarka, gave them to the Brahmana. И Махавишну отдал всех детей Брахмана Кришне и Арджуне, и они доставили их Брахману в Двараку. So this is showing that Mahavishnu is subordinate to Lord Krishna. И эта лила показывает, что Махавишна находится в подчинении у Господа Кришны. All right, we'll go ahead to chapter number 24, which is entitled "Further Traits of Sri Krishna". И мы переходим к главе 24, которая называется «Продолжение описания личности Бога». Go ahead. Описав достоинство Кришны, Шрила Рупа Госвами продолжает описание трансцендентной красоты и качеств Господа. В этой главе он описывает следующие его качества: украшенный, радостный, обаятельный, надежный, стойкий и влиятельный. О нем также говорят, что он одевается со вкусом и великодушен. Считается, что эти качества, как правило, присущи великим личностям. All right, so Rupa Goswami had described the different opulences of Krishna. Now he's going to describe some of the qualities and beauty of Krishna. Итак, Рупа Госвами описал различные богатства Господа, а теперь он описывает красоту, beauty and qualities. Качество и красоту Господа. Right. So these are all causes for awakening transcendental love in his devotees. И все эти качества являются причинами трансцендентной любви преданных Господа. Those devote people who are pure at heart, simply by hearing about these wonderful qualities in Krishna, their ecstatic love, their bhava will be awakened. И люди с чистыми сердцами, как только они слышат обо всех этих качествах Господа, они испытывают экстатическую любовь, просыпается бхава. So these qualities are mentioned here, that things like decorated and enjoying, pleasing. И все эти качества, которые здесь перечислены, украшены, радостный, обаятельный. And then dependable and steady. Надежный, стойкий. And predominating. Влиятельный. So Krishna is also described as being a very meticulous dresser. He's very careful about dressing himself nicely. И также Кришна описывает как того, кто очень искусно одевается. So Prabhupada comments that generally these kind of qualities they're seen in any great personality. И Шрила Прабхупада говорит, что эти качества, как правило, присущи великим личностям. You know, somebody is like a, maybe somebody's like the head of the state, they may be the prime minister or the leader of a country. They'll be very careful about how they dress and how they appear in front of the public. Например, кто-то является главой государства, премьер-министром или президентом, и он очень заботится о том, в каком виде он появляется перед публикой. And they'll take great care in choosing everything they wear, the clothes they wear, even the shoes they wear. И они очень внимательны, такие личности очень внимательно относятся к тому, как они одеваются, какую обувь носят. Of course, for ladies, ladies are very particular about dressing. Everything will be chosen very carefully. The bag which they carry and the jewelry which they wear.
И я с очень большим, с особым тщанием к этому относятся женщины. Они очень внимательно выбирают одежду, подбирают сумочку, украшения к ней, что все делают очень, очень внимательно относятся к своему внешнему виду. And then they will be careful about their makeup and their skin and everything like that. Они очень тщательно делают макияж и ухаживают за кожей. So we're going to hear about these things in relation to Lord Krishna. И мы сейчас будем читать обо всех этих вещах в связи с Господом Кришной. So the first opulence which is described is how Krishna is decorated. И первое качество – это украшенный. Yes. Человека считают великим, если его украшают следующие достоинства. Сострадание к несчастным, могущество, превосходство над другими, доблесть, энтузиазм, искусность в делах и правдивость. Все эти украшения проявились в характере Кришны во время его Говардхана Лилы. В то время окрестности Вриндавана заливали дожди, посланные, как уже говорилось, Индры. Сначала Кришна подумал: «Я отвечу на месть Индры и разрушу его небесное царство». Но потом ему пришла мысль о ничтожестве царя небес, и он переменил свое решение, пожалев Индру. Никто не может устоять перед гневом Кришны, поэтому вместо того, чтобы смстить Индре, он проявил сострадание к своим друзьям во Вриндаване, поднял холм Говардхана, чтобы защитить их от дождя. So this first quality, decorated, we're hearing about particular characteristics and nature of Krishna. И украшенный в этом контексте мы прочитали об особых качествах и достоинствах Кришны. And it said when a person is great, then he will be very merciful to unfortunate people. И говорится, что великий человек испытывает сострадание к несчастным людям. And he is also very powerful. Также он очень могущественен. He is very brave and enthusiastic. Он очень доблестный и энтузиастичный. And he will be truthful and expert at everything. И он правдив и является искусным во всех делах. So these kind of qualities were shown by Krishna. One particular pastime was during the Govardhan Lila. И все эти качества проявились в характере Кришны во время Говардхана Лилы. So at that particular time, the whole land of Vrindavan was being destroyed by the heavy rain sent by Indra. И в то время все окрестности Вриндавана заливали дожди, которые послал Индра. Right. Indra had sent his Samvartaka clouds, which are supposed to only come at the time of the end of the universe, and he sent them to go and pour their rain on Vrindavan and flood the whole of Vrindavan, kill everyone. И Индра отправил во Вриндаван облако Самвартаку, которое появляется только во время разрушения Вселенной, и он приказал этому облаку отправиться во Вриндаван и смыть его полностью, убив таким образом всех. Индра was so upset because Нанда Махарадж didn't do the Индра Ягья. Кришна had told him, don't do the Индра Ягья, just worship Govardhan Hill. И Индра был так расстроен, потому что Нанда Махараджа не провел для него ягью, поскольку Кришна сказал, не проводи ягью для Индры, а проведи ее для холма Говардхана. So Indra was really angry that the people of Vrindavan didn't do the Indra Yagya. So he decided to destroy them all. Жители Вриндавана не совершили Индра Ягью, он решил их всех уничтожить. So Lord Krishna was thinking when he saw that Indra was going to destroy the people of Vrindavan, at first Krishna thought
that he should retaliate against Indra, that he should just destroy Indra and the heavenly kingdom. И когда Индра, как только Кришна увидел, что сделал Индра, он первая мысль, которая у него появилась, он захотел нанести Индре ответный удар и разрушить Индру и райские планеты. For Lord Krishna, he could do that. He could just go and he can destroy the whole of Indra's kingdom, the heavenly planets. И Господь Кришна мог сделать это. Он мог разрушить царство Индры, все райские планеты. But then Lord Krishna thought about it and he thought, well, who is this Indra? He's just some insignificant little person who's the king of heaven. Но Кришна подумал, кто этот Индра? Он всего лишь ничтожная личность, которая является царем небес. Now Indra is thinking he's a very important person. He thinks I'm the king of heaven. I'm a very big person. But Krishna thinks he's insignificant. He's nobody. А Индра в то же самое время о себе думал, что я очень значимая личность, я царь небес. Но Кришна думал о нем как о ничтожной личности. Lord Krishna thought, why should I worry about this foolish king of heaven? И Кришна думал, почему я должен как-то размышлять об этом глупом царе небес. So Krishna changed his mind. He decided, I won't bother to destroy the heavenly kingdom. И Кришна изменил свое решение. Я не буду утруждать себя тем, чтобы разрушать райские планеты. Krishna decided, I'll just give some mercy towards Indra. И Кришна решил, я дам милость Индре. Actually, nobody could, if Krishna got angry, no one could tolerate the anger of Krishna. И на самом деле, если Кришна разозлен, то никто не может устоять перед его гневом. So Krishna didn't get angry at him. He didn't retaliate. He didn't do anything against Indra. И Кришна не стал гневаться. Он не стал мстить Индре в ответ. Instead, Krishna just took the advantage to show compassion for all the people in Vrindavan. И вместо этого Кришна решил воспользоваться этим, чтобы проявить сострадание ко всем жителям Вриндавана. And he came and picked up the Govardhan hill, and he called everyone under the hill to come and shelter under the Govardhan hill. И он поднял холм Говардхана и позвал всех жителей Вриндавана под этот холм принять прибежище. And in this way, Lord Krishna could be with the gopis for 7 days and nights, and they were all together. И благодаря этому у Господа была возможность побыть с гопи 7 дней и ночей. And they didn't feel any hunger or thirst or any inconvenience. И все они не чувствовали ни голода, ни жажды, ни каких-либо неудобств. Lord Krishna was with them, and they were just so happy to be with Krishna. They forgot about everything. Господь Кришна был с ними, и они забыли обо всем. Они просто были счастливы быть рядом с ним. And in this way, Indra was humbled. After 7 days, he realized he couldn't do anything to defeat Krishna. И таким образом Индра присмирел. Через 7 дней он понял, что он не может ничего сделать, чтобы одержать победу над Кришной. And he came and he apologized to Lord Krishna and offered prayers, begging forgiveness. И он пришел и извинился перед Кришной и вознес ему молитвы, моля о прощении. Okay, and then the next quality is enjoying. И следующее качество – радостный. О том, кто всегда выглядит счастливым и разговаривает шутливым, то не говорят, что он находится в радостном состоянии духа. Эта черта проявилась в Кришне, когда он взошел на помост для жертвоприношения, устроенного царем Камсы. Говорят, что когда лотосовый Кришна появился среди борцов, он был очень учтив с ними. Он окинул их взглядом, полным решимости, и им показалось, что перед ними стоит слон, готовый растоптать жалкие растения. Даже разговаривая с ними, Кришна не переставал улыбаться. Так, без тени страха, он стоял на помосте для борьбы.
All right, so this quality of enjoying, it means that a person is always happy and he speaks smiling with his. И это качество радостное говорит о том, что человек всегда выглядит счастливым и разговаривает в шутливом тоне. When if a person is doing something and at the same time speaking and smiling, you can understand he's enjoying. И когда человек делает что-то и что-то говорит, и при этом улыбается, мы понимаем, что он в радостном состоянии духа находится. And so this characteristic was seen in Krishna when he came to the sacrificial arena in Mathura at the request of King Kamsa. И эта черта проявилась в Кришне, когда он зашел на арену для жертвоприношений, и где был устроен борцовский матч царем Камсой. King Kamsa had sent Akrura to Vrindavan to bring Krishna and Balaram to Mathura. Царь Камса отправил Акруру во Вриндаван, чтобы тот привез Кришну и Балараму в Матхуру. And King Kamsa told them he'd arranged a wrestling match. И Акрура сказал им, что царь Камса устраивает состязание борцов. And when Lord Krishna came there to Mathura, we hear how Krishna, he met different people. He met also Kamsa's laundry man, and he got clothes, he got cloth from him. И мы также знаем о том, что когда Кришна прибыл в Мадхуру, он повстречал множество людей, в том числе прачку, прачку царя Камсы, у которого он взял одежду, царские одежды. And he got sandalwood from Kubja. И также он получил сандаловую пасту от Кубджи. He got beautiful flower garlands from Sudama, the florist. Он получил прекрасную гирлянду от Судамы, цветочника. And then when they came to the arena where the contest was to take place, they found there was this big elephant, Kuvala Yapida. И когда они отправились на арену для сражения, их встретил там огромный слон Кувалаяпида. And this elephant was meant to attack Krishna and Balaram and kill them even. И этот слон напал на Кришну с Баларамой, чтобы убить их. But Krishna played with the elephant, defeated the elephant, and ultimately killed the elephant. И Кришна, поиграв слоном, одержал над ним победу и в конце концов убил его. It was a really demonic elephant and tried to pierce his tusks into Krishna. Это был действительно демонический слон, он пытался пронзить Кришну своими бивнями. So Krishna killed the elephant, then came in and he saw there was a wrestling match, and the wrestlers were all huge people with big, strong bodies. И когда Кришна убил этого слона, он вошел на территорию арены, он увидел этих борцов, и он увидел, что у всех они это очень огромные люди с могучими телами. And Lord Krishna and Balaram, they're just 11 years old at the time when they came to Mathura. They're just young boys, and they're fighting these huge, big, strong men. With their bodies are like iron. И Кришне и Баларами в то время, когда они прибыли в Мадхуру, было по 11 лет, они были еще мальчиками, и они должны были сразиться с этими огромными, сильными мужчинами, подобными железу, тела которых были подобны железу. So, Lord Krishna, while he's fighting with the wrestlers, he's smiling. He was enjoying fighting with them. И когда Кришна сражался с этими борцами, он улыбался. Он в действительности наслаждался этим сражением. It was not an effort for Lord Krishna to fight with these huge wrestlers.
И на самом деле Кришна не прилагал никаких усилий для сражения с этими огромными борцами. And Krishna is showing his enjoying mood. He is the supreme enjoyer. И Кришна показал свое шутливое такое наслаждающееся настроение. Он верховный наслаждающийся. And Krishna was not impolite to them, but he looked at the wrestlers and he was just like an elephant. He was going to attack some plants. Krishna's like, these wrestlers are huge, but Krishna sees them, they're just like plants. Krishna's the elephant. И, ну, Кришна видел этих огромных борцов как просто как маленькие растения, в то время как он сам был подобен слону. So Krishna was enjoying this wonderful country, which was actually Kamsa was thinking he's going to kill Krishna in this way, but it was Kamsa ultimately who was killed. И Кришна наслаждался этим сражением, и Камса думал, что Кришну на этом сражении убьют, но на самом деле в конце концов был убит сам Камса. Okay, so we will stop here today. Сегодня мы здесь остановимся. We'll ask if there's any questions. И сейчас, если у вас вопросы, и Юватима, это же ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны со славой Шрили Прабхупады. Есть известная история о том, как Нарада Муни сделал преданной кобру. Через какое-то время кобра пожаловалась, что теперь она стала смиренной, и люди на нее нападают. А Нарада Муни посоветовал ей иногда раскрывать капюшон и шипеть на них, чтобы они оставили ее в покое. И следует ли нам проявлять иногда это качество дхирадхаты, то есть раскрыть капюшон и немножко пошипеть, если нам грозит какая-то опасность от непреданных? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. And there is a famous story about Narada Muni made a cobra to a devotee. But after some time, the cobra complained that now she had become humble and people were attacking her. And Narada Muni advised her to open her hood and hiss them sometimes so that they would leave her alone. Should we sometimes show this quality of dhiradatta, that is, open the hood and hiss it? And he's little, if we are just threatened by some danger from known devotees. Yes, okay. You can do that. Да. Да, вы можете сделать. Yeah. Yes, you have to protect yourself. Да, вы должны защищать себя. People are giving you trouble, and you have to take care of them. Если кто-то создает вам проблемы, вы должны их решать. Don't let them abuse you. Не позволяйте людям, скажем так, оскорблять вас или дурно с вами обращаться. You don't harm them, but at the same time, you can pretend you may harm them. Вы не должны причинять им вред, но тем не менее может казаться, что вы делаете это. Uh-huh. Do people give you trouble sometimes like that? Люди иногда так с вами поступают. Yes, Guru Maharaj, sorry, but that's true. It happens sometimes. Да, это иногда случается. What, your students? No, Guru Maharaj, my colleagues. Не ученики, конечно, коллеги. Of course, it's not pupils, not children. Not children. Oh. Yes. Yes. Well, you have to do what's necessary. If people are giving you a lot of inconvenience and trouble, sometimes you have to be a little angry with them. Yes.
Да, вы должны поступать в соответствии с ситуацией. Если люди приносят вам какие-либо неудобства или проблемы, вы должны реагировать в соответствии с этим. Вы должны отвечать. So that's intelligent. Это будет разумно. So take care. Поэтому будьте очень внимательны, заботьтесь о себе. Okay. Next question. Yeah. Елена Дмитриева Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, пожалуйста, мои поклоны примите. В лекции вы сказали, что нужно слушать об играх Господа, но уши у нас тоже материальные, и очень тяжело слушать игры. Гораздо легче понимать вещи, связанные с нашими жизнями, отношениями. Как тогда слушание поможет нам полюбить Кришну? Hare Krishna Guru Maharaj and the devotees, please accept my humble obeisances. There are two questions. So the first one is, in the lecture you said that we should listen about the Lord's pastimes. But our ears are also material and it's very hard to listen to pastimes. Is it much easier to understand things related to our just much easier to understand things related to our lives and relationships? Then how will listening help us to love Krishna? Well, I'm surprised you say like that. I find pastimes very nice to listen to. I don't know how you don't like to hear pastimes. I think pastimes are very interesting to hear. Я, честно говоря, удивлен тому, что вы говорите. Мне, например, очень интересно слушать об играх Господа. And hearing about Krishna's pastimes helps us to appreciate more the inconceivable qualities of Krishna and how wonderful Krishna is. И слушание об играх Господа помогает нам понять непостижимые качества Господа Кришны, насколько Кришна прекрасен. Rupa Goswami writes this book. He's writing this book, Nectar of Devotion. He's describing all the different characteristics of Krishna. И Рупа Госвами, который написал эту книгу «Нектар преданности», он описывает все эти различные качества Кришны. And he's describing how these different qualities of Krishna help to awaken transcendental love in the devotees. И он говорит о том, что как рассказывает о том, как эти трансцендентные качества Кришны помогают пробудить любовь к Кришне. Of course, you have to develop your relationship with Krishna. First of all, you have to follow the rules and regulations of sadhana bhakti. Конечно же, прежде всего, вы должны развить отношения с Кришной, следовать правилам и предписаниям, следовать садхана бхакти. And at the same time, you have to be regularly hearing and chanting. И в то же самое время вы должны регулярно слушать и воспевать. Hearing and chanting are the foundation of our devotional service. Чтение и слушание является основой нашего преданного служения. And when you do, if you do hearing and chanting regularly, gradually you develop more attraction and taste for hearing about Krishna. И если вы регулярно слушаете, воспеваете, то постепенно вы разовьете вкус к слушанию истории о Кришне. Devotees take great pleasure in hearing about Krishna. И преданные получают большое удовольствие, когда слушают истории о Кришне. Hearing about people in the mundane world, material world, that's not so pleasing. И когда мы слушаем истории о людях, об обычных людях в нашем обычном мире, это не приносит столько удовольствия. Yeah, there are always so many nasty dealings in the material world. It's an unpleasant place. Yeah. It's an unpleasant place. И в материальном мире существует столько отвратительных поступков. Это очень неприятное место. So devotees are happy to hear about Krishna, and we hear about the spiritual world, and we hear about Krishna's dealings with
with the different devotees. И поэтому преданные с большим удовольствием слушают историю о Кришне, как он о всех его деяниях и о том, как он взаимодействует с преданными. So we encourage you to try to hear more about Krishna and try to appreciate how fortunate we are to hear these topics of Krishna. И поэтому мы бы хотели, чтобы вы читали больше о Кришне и ценили то, насколько мы удачливы, имея возможность слушать о нем. We've spent so many lifetimes in the material world, trying to enjoy the material world. We were never happy. Trying to enjoy material world and? But we were never happy. И мы провели так много жизни в этом материальном мире, пытаясь наслаждаться им, но никогда при этом мы не были счастливы. The more we try to enjoy, the more we suffer. И чем больше мы пытаемся наслаждаться, тем больше страдаем. But if we hear about Krishna, we feel relief from material life. Но чем больше мы слушаем о Кришне, тем больше мы освобождаемся от материальной жизни. So I'm sorry to hear that you don't enjoy hearing Krishna's pastimes. И мне очень жаль слышать, что вы не получаете радости от игр Кришны. Prabhupada wrote the Krishna book just so that we could hear about Krishna. И Прабхупада написал книгу о Кришне, источник вечного наслаждения, только для того, чтобы мы слушали о Кришне. And Prabhupada said this book will be good for three kinds of people. И Шрила Прабхупада говорил, что эта книга будет хороша для трех типов людей. He said there's people who are already perfect in Krishna consciousness, they will take great pleasure to hear the topics of Krishna. И люди, которые уже находятся на высоком уровне в сознании Кришны, они испытывают большую радость от тем, связанных с Кришной. And there are people who are endeavoring for perfection. They're trying to come to the perfect stage, and they would get great benefit by hearing topics of Krishna. И есть люди, которые вышли на высокую ступень совершенства, и также они испытывают большое удовольствие от слушания историй и тем, связанных с Кришной. But then there are people who are not devotees at all, but even the people who are not devotees at all, they can also enjoy hearing Krishna's pastimes, because there's so many interesting pastimes, so many wonderful stories told. Но даже люди, которые не являются преданными, им также нравится история от Кришны, о Кришне, поскольку все они очень удивительные. You can read love stories, you can read romance stories, you can read crime stories, you can read war stories. It's all there in the Krishna book. И в источнике вечного наслаждения есть множество историй, история о любви, о войне, о преступлениях. Все это есть в книге о Кришне. So even people who are not devotees, they can become happy reading Krishna book. И поэтому даже те люди, которые преданные не являются, они с радостью читают эту книгу. Okay. Next question. Следующий вопрос, пожалуйста. Я просто хотела уточнить по этому вопросу, что, я честно призналась в том, что нет вот этого вкуса, вот, и хотела уточнить, что это как неудача, да, моя, что у меня нет такого вкуса к чтению об играх. So I'm just honestly said that I have no such taste listening such topics about Krishna, but am I understand correctly that it's my unfortune? Yes, right. Да, все верно. You can develop the taste. Вы можете развить вкус. Try to hear about Krishna.
Пытайтесь слушать о Кришне, старайтесь это делать. We hear so much about the material world, it's always trouble, it's just problems. Would you repeat this? When we hear about the material world, we hear about all the problems and all the troubles which are there in the material world. И когда мы слушаем о материальном мире, мы всегда слушаем, это всегда слушание о каких-то проблемах, которые существуют в материальном мире. When we hear about Lord Krishna and Krishna's pastimes, it's all bliss, it's all pleasure. Но когда мы слушаем о Кришне, об его играх, то всегда это приносит нам блаженство и наслаждение. So you have to develop an interest to hear about Krishna. Поэтому вы должны развить интерес к слушанию о Кришне. If you don't have an interest, this is your disease. Если у вас нет интереса, тогда это ваша болезнь. And you have to cure this disease. И вам нужно ее вылечить. You understand? Этот момент понятен, Матаджи? Ну, да, понятен. Yes. Hare Krishna. Кришна, я хотела вот второй вопрос, да, он тоже немного похож на первый, что вот очень понятно становится, что мы ушли из духовного мира, захотя стать как Кришна. И вот как теперь вернуть себе положение слуги, кажется, что это почти невозможно. Нужно в это поверить. And the second question is, it becomes very clear that we have left the spiritual world, and because we wanted to become like Krishna, but now how to we can return this to this position of a servant. It seems that it's almost impossible. We just need to believe it, or what? Well, we're always engaged in service. We're always serving someone. Мы всегда занимаемся каким-то служением. Мы всегда кому-то служим. You're serving your family. Вы служите вашей семье. Sometimes you serve your mother, sometimes you serve your daughter, sometimes you serve the job, you have a job, you work for the company, you serve there. Иногда вы служите своей матери, своей дочери, иногда вы служите своей компании, то есть вы работаете в какой-то организации, да, там вы тоже служите. We can never give up service. То есть мы никогда не остаемся без служения. But we want to direct that service to Krishna. Но мы хотим направить свое служение на Кришну. We understand Krishna's in everyone's heart. Мы понимаем, что Кришна находится в сердце каждого. So you're serving your mother, you're serving your daughter. You understand also that Krishna's there, Krishna's in their heart. И когда вы служите своей матери либо своей дочери, вы понимаете, что Кришна также находится и в их сердцах. So think of them also in relation to Krishna. Поэтому думайте о них и в связи с Кришной. And think everything which you do, think of it in relation to Krishna, as a service to Krishna. И все, что бы вы ни делали, думайте при этом, связывая все это с Кришной, делайте это как служение Ему. Try to understand the person you really love is Krishna. Попытайтесь понять, что личность, которую вы на самом деле любите, это Кришна. In the material world, people are all looking for someone to love. В материальном мире люди всегда любят, всегда ищут кого-то, чтобы любить его. And we develop love for a body. We think of this person as their body. We love their body, but that body is material. It's going to die. Но мы любим тела, то есть мы видим перед собой личность, и мы влюбляемся в его тело, но это тело, оно умрет. The body is just horrible things. The body is just blood and bones and horrible, so many horrible substances. А тело — это что? Это кровь, кости и всякие там ужасные субстанции, жидкости внутри него.
Of course, we're thinking, oh, it looks very nice. That is our conditioning. И, но при этом мы думаем, о, как оно красиво это тело выглядит, но это наша обусловленность. The real person is the soul in the body, not the body. Но истинная личность — это душа в теле, а не само тело. The body is just a dress, it's just a covering of the soul. И тело — это всего лишь платье, это оболочка для души. So you should develop your love for the soul, and then that soul is a part of Krishna. И вы должны развить свою любовь к душе, а душа является частью Кришны. So you have to constantly think like this. You have to analyze these things. Use your mind to understand everything in terms of spiritual knowledge. Поэтому вы должны всегда концентрироваться на этом и использовать свой ум и помнить, использовать свой ум, чтобы помнить об этом и таким образом концентрироваться на духовных вещах. Then you can be happy. И только тогда вы сможете быть счастливы. But the more you're thinking about the body and everything in terms of the physical body, that you won't be happy. You'll find always difficulties, troubles. Но если вы будете думать только о теле, вы не сможете быть счастливы. Всегда будут какие-то сложности и проблемы. So you don't change anything. You're doing all the things you're doing, you keep doing, but you just do them with a different, try to change the consciousness and think of everything in relation to Krishna. Не пытайтесь ничего изменить, делайте то, что вы делаете, просто измените свое сознание, делайте все, связывая это с Кришной. And this way you have peace of mind and happiness. И таким образом вы обретете мир в уме. Peace in mind and in happiness. И таким образом вы обретете мир в уме и счастье. You understand? Вы поняли, Матаджи, этот момент? Да, я поняла и хотела уточнить. Я правильно поняла, что вот излечиться от этой болезни, да, что вы вначале говорил Гуру Махарадж, сейчас вот инициация, она очень поможет. Правильно я понимаю? Что... Am I understand correctly that initiation will be the cure of this disease? No, it's not correct. Нет. Это неверно. You have to change your consciousness. Вы должны изменить свое сознание. Initiation is the beginning of the change of consciousness. Инициация — это лишь начало изменения сознания. Don't think just because take initiation, you're cured. No, you still have to go on from there. Не думайте, что получив инициацию, вы тут же излечитесь. Нет, вы должны будете идти и пойти дальше. You have to be convinced about Krishna and about your identity as a soul. И вы должны быть очень убеждены в отношении Кришны и убеждены в том, что вы душа. You have to be convinced there's no real happiness in this material world. Вы должны быть убеждены в том, что в этом мире нет настоящего счастья. That is the cure. В этом и есть исцеление. When you understand these things, then I can understand you're cured. И когда вы поймете эти вещи, тогда я пойму, что вы исцелились. But if you're still thinking to enjoy the material world, then you still have some disease there. Но если вы все еще подумываете о том, как бы наслаждаться этим материальным миром, значит, болезнь все еще у вас есть. So it takes some time. You have to follow the process. You have to chant regularly. You have to hear about Krishna. То есть этот процесс занимает какое-то время. Вы должны регулярно воспевать святые имена и слушать о Кришне. We're chanting Krishna's names, we're worshipping Krishna, we're reading the books about Krishna,
You have to be developing some feeling, some affection for Krishna. И когда мы воспеваем святые имена Кришны, когда мы поклоняемся божествам, когда мы читаем о Кришне, то в это время мы должны развить чувство Кришны. And you have to understand that real love is not just something, oh, it's somebody to go to bed with, I love them, I go to bed with them, we have sex together. That's not love. И вы должны понять, что любовь — это не то, что «О, вот этот человек мне нравится, и я иду с ним в постели, у нас там секс». No, that is only that is the lust. That is just the opposite of love. Это всего лишь вожделение, это противоположность любви. Love is you want to serve someone without... You want to serve them. You're happy to serve them and to hear about them and to talk with them and you want to give yourself completely to them. Любовь — это когда вы хотите служить человеку, когда вы хотите слушать его, когда вы хотите разговаривать с ним, когда вы хотите полностью отдать себя ему. And you know, by giving yourself to Krishna, he's going to take the best care of you. И когда вы отдадите себя Кришне, он самым наилучшим образом заботится о вас. He's not going to exploit you. Он не будет вас эксплуатировать. But he's going to bring you out of this material world and take you back to Godhead. Но он заберет вас из этого материального мира и вернет обратно домой к Богу. You get temporary relationship, material world, you have a relationship here, it's all temporary. One person wants to exploit the other. Все отношения в материальном мире, они временные, и здесь один человек всегда хочет эксплуатировать другого. Then after some time they leave you, they die, or they go away with somebody else. Спустя какое-то время эти люди покидают вас, либо умирают, либо уходят кому-то другому. Constantly argue with them and fight with them. Вы постоянно спорите с ними, постоянно ругаетесь. Okay. Next question, Прамарадж. Yeah. Следующий вопрос от Александра Прабу. Харе Кришна, Ваше Святейшество, Шрила Прабхупада говорит, что преданный должен занимать в служении тех, кто является доброжелателями преданных, но не преданы Кришне. Какая цель должна быть у преданного, когда он выполняет это служение под руководством преданного? Что он должен понять, для чего он должен это делать? Прабу Александр, я вот тут вот не поняла момента, да, что Прабхупада говорит, что преданный должен занимать в служении тех, кто является доброжелателями преданных, но не преданы Кришне, и лекция говорит вначале преданные только за эти вопросы. Это вставка случайная или вы что-то хотели сказать? Ладно, я переведу то, что как поняла. Харе Кришна, Your Holiness, Шрила Прабхупада said that devotees should be engaged in service of those who are well wishers of devotees, but they are not devotees of Krishna. What should be the purpose of a non-devotee when he performs this service under the guidance of devotee? What should he understand? Why should he do it? Well, we should do it. One reason why we should do it is out of obedience to the instructions of the spiritual master.
И одна из причин, по которой мы должны делать это чтобы выполнить наставление духовного учителя, то есть мы должны быть им послушным. Spiritual master wants us to appreciate devotees and to give service to devotees. It's pleasing to him. И духовного учителя радует, когда мы служим преданным. Also, it's stated in the Srimad Bhagavatam that by serving devotees, then we develop an attraction for hearing the message of Lord Krishna. И в Шримад Бхагаватам также говорится, что когда мы служим преданным, то тогда мы развиваем привязанность к слушанию посланий Господа. This is stated in the first canto and the second chapter of the Srimad Bhagavatam. Это говорится во второй главе первой песни Шримад Бхагаватам. Sutta Goswami describes to the sages that you serve a devotee who is without sin, then it's a great service, and they bless you, and by their blessings you develop an appreciation for hearing about Krishna. И Сута Госвами говорит мудрецам, что если вы служите тем преданным, безгрешным преданным, то тогда это является для вас очень благоприятным, что вы получаете благословение, желание слушать, и таким образом эти люди благословляют вас. And it's also stated, Mahatsevam Dvara Mahurva Muktes, by serving devotees, great souls, devotees are all great souls, and by serving them, it opens the doors to liberation. И также говорится, что служение преданным, этим великим душам, а все преданные являются великими душами, это служение открывает двери к освобождению. But the verse then goes on to say, Tamo Dvaram Yoshitam Sanghi Sangam. That if you simply serve the objects of the senses, it will take you to hell. И также говорится, что если вы будете служить объектам чувств, то это приведет вас в ад. So we have to do service. We're going to serve someone. We can choose. Who do you want to serve? Do you want to serve the devotees or do you want to serve the demons? И когда мы хотим послужить кого-то, мы должны выбирать при этом правильную личность. То есть мы должны делать правильный выбор, хотим ли мы послужить демонам, либо хотим ли мы послужить преданным. If we serve our own senses, we serve our lust, we serve our anger, we serve our greed, it will simply take us to hell. И если мы служим своим материальным чувствам, если мы служим вожделению, зависти жадности, то это все приведет нас в ад. So you want to think carefully. Who do you want to serve? Where do you want to go? То есть вы должны очень тщательно обдумать, кому вы хотите служить и куда вы хотите отправиться. You want to go into the darkness of ignorance, into the hell of like that, or do you want to go to the light, into the spiritual world? Хотите ли вы отправиться в темноту, в невежество, в ад, или вы хотите отправиться к свету, в духовный мир? So it's our choice. Where do we want to go? То есть это наш выбор, то, куда мы хотим попасть. By our actions, we will determine where we will go. И благодаря нашим решениям, благодаря нашим действиям, мы решаем, куда нам идти. Okay. Next question. Да, Прабу. Правильно я понял, что выбирая служение, преданным, постепенно я буду отказываться от своего желания идти в ад.
даже неосознанно, да? Am I understand correctly that when I'm just when I choose to serve devotees, so I just reject my desire to go to hell? Yes. Да. Спасибо. Thank you. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста, следующий. Матаджи Валя, Крещенко. Она, кажется, просила прочитать. Зачитали. Хорошо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, собравшиеся преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. Мой муж стал интересоваться тем, что я слушаю, и, зайдя в интернет, прочитал там, что Кришна черный, у него 16108 жен. И, конечно, у него, поскольку он ничего не знает о Кришне, у него сложилось плохое материальное видение. Помогите мне объяснить ему правильно все о Кришне, как разбить это негативное видение. Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and this, all the devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. My husband became interested in what I just what am I listening, and he just check internet and read there that Krishna is black and he has 16,108 wives, and of course he just now he has bad material vision because he doesn't know anything about Krishna. Would you please help me to explain to him correctly about Krishna and how to break this negative vision? Thank you. Yes, difficult. Yeah? All right, so Krishna's blackish blue is the color of the rain cloud. Да, достаточно сложно будет это объяснить, но Кришна, он темно-синий. Это цвет грозового облака. But you have to understand, Krishna is not a person of the material world. We think, oh, somebody's black, oh, it's not good. We have to understand that Krishna's body is Satchit Ananda. It is not like our body, it's not blood and veins. Мы должны понимать, что Кришна, он не принадлежит этому материальному миру, и что его тело духовное, и когда мы думаем, о, Кришна черный, на самом деле это не так. То есть его тело трансцендентное, и в нем нет вен, нет крови, таких, как у нас, в наших телах. He has to understand Krishna has also many forms, and the actual form you want to introduce him to is Lord Chaitanya. Tell him about Lord Chaitanya, that actually the form of Krishna in this age is Chaitanya Mahaprabhu. And Chaitanya Mahaprabhu is not blackish, but he's a golden color. И вы должны объяснить ему, что у Кришны есть множество форм, и что в этот век Господь является в форме Господа Чайтаньи Махапрабху, и его кожа не черная, она золотистая. And he's, Lord Chaitanya is also very renounced. He's a sannyasi. He took sannyas when he was only 24 years old. И что Господь Чайтанья — это очень отреченная личность, и что он принял саньясу, когда ему было 24 года. And he taught everyone to chant Hare Krishna mantra. И он всех научил воспевать Hare Krishna mantra. Tell him, Lord Krishna is very confidential, that your husband's not ready to understand Lord Krishna. First he has to hear from Lord Chaitanya, understand the message of Lord Chaitanya. И скажите ему, что Господь Кришна — это достаточно такое
понимание Господа Кришны достаточно секретное такое знание, и прежде всего он должен понять, кто же такой Господь Чайтанья. Lord Chaitanya has come to teach everyone how to be happy in this Kali-yuga. Господь Чайтанья пришел, чтобы научить каждого, как быть счастливым в эту Кали-югу. So it's unfortunate that he only checked out about Lord Krishna. There are so many incarnations of the Lord, and they have different colors in different places. И неудачно, конечно, он прочитал о Кришне, потому что он вот черный, да, и на самом деле у Бога очень много воплощений, все они различного цвета. But the most recent incarnation is Chaitanya Mahaprabhu, who came just 500 years ago. And so, let him learn about Lord Chaitanya. Но самое последнее воплощение — это Господь Чайтанья, который являлся 500 лет назад. The mercy of Lord Chaitanya is unlimited. И расскажите ему о Господе Чайтанье, ибо милость Господа Чайтанья бесконечна. So if he is actually interested in philosophy and logic, let him read about Lord Chaitanya Mahaprabhu. Если ваш муж действительно заинтересован в философии и логике, то тогда пусть он почитает о Господе Чайтанье Махапрабху. The path to understand the pastimes of Krishna will take him some time. He's not ready for that yet. И чтобы понять игры Господа Кришны, нужно некоторое время, а он для них еще не для этого еще не готов. Just hear about Lord Chaitanya. Пускай он пока слушает о Господе Чайтанье. Харе Кришна. Харе Кришна, next question. Yeah? Yeah. Елена Миронова, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, мое почтение, Ваше святейшество, Татьяна, дорогие преданные. У Матши Вали еще после моего вопроса продолжение этого вопроса. Спасибо. And there is just a little bit, one more question from Valentina Mataji. Еще вопрос от Валентины, да, и муж ест просад и неосознанно слушает киртаны, которые я слушаю, читать не хочет книги Шрилы Прабхупады, если он проявит интерес к Кришне, но он негативный, есть ли шанс поменять это мнение? My husband takes prasadam and unconsciously listens to kirtans that I listen to, and he doesn't want to read Srila Prabhupada's books. If he has shown his interest to Krishna, but this interest is negative. Is there a chance to change his opinion? Well, there's always a chance, but it's good he's taking prasadam and he's hearing kirtan. So you have to be patient. Да, всегда есть шанс, уже хорошо, что он вкушает прасад, слушает киртан, просто проявите терпение. But you can tell him a little bit about Lord Chaitanya. Ну, вы можете немного ему рассказать о Господе Чайтанье. He doesn't have to read the books. Let him hear from you. Ему не нужно для этого читать книги, пускай он слушает все это от вас. Харе Кришна. Харе Кришна. И Матаджи Лена. Харе Кришна. Еще раз мое почтение, Ваше святейство, дорогие преданные. У меня такой вопрос. Господь Кришна повелевает нашими чувствами и является верховным наслаждающимся. Значит ли это, что наши чувства не наши вовсе, а Кришнины? То есть это Кришна чувствует все, что с нами происходит. Первый вопрос. Ну и как хорошо пробка дальше. И по сути наши чувства заимствованы, даны нам только на время. Но что тогда остается с нами после того, как мы оставляем тело? Остается ли, например, с нами чувство любви к Господу? Или это состояние любви не является чувством? Спасибо. Hare Krishna, Your Holiness, please accept my humble obeisances. It says that Lord Krishna, just he is a controller
of our senses, he comments our senses and he is the supreme enjoyer. Does it mean that our feelings are not ours at all, but they are Krishna feelings, and Krishna feels everything that happens to us. And in fact, our feelings are borrowed and given to us only for a while, but then what remains with us after we leave the body? Does the feeling of love for our Lord remain with us? Or is this state of love not a feeling? Thank you. Well, you have to understand we're eternally individuals. So we do have our own feelings. It's not that everything is coming from Krishna and our feelings are all from Krishna. We are individuals. Мы индивидуальные живые существа, вы должны это понять, и не все наши чувства исходят от Кришны, у нас есть наши собственные чувства. Krishna is an individual, and we are also individuals. Кришна — личность, и мы — личности. Мы все индивидуальны. Krishna gives us independence, he gives us free will to choose. Кришна дает нам независимость, он дает нам свободу выбора. Do we want to go to him? Do we want to surrender to him? Or do we want to surrender to Maya? Хотим ли мы пойти к нему и предаться ему, либо мы хотим предаться Майе? So we surrender to Maya, then we're controlled by the material nature. Если мы предаемся Майе, тогда нас контролирует материальная природа. The material nature influences us due to our past activities. Материальная природа контролирует нас влияет на нас в соответствии с нашими поступками в прошлых жизнях. We performed certain activities which brought certain reactions and certain characteristics into our nature. Мы совершаем определенные поступки, последствиями которых являются определенные качества нашего характера и наша природа. So it's not by chance that something happens to us. There's no such thing as chance. It's a reason for everything. То есть с нами не происходят какие-то случайности. Нет такого понятия, как случайность. Все происходит по какой-то причине. And from the Bhagavad Gita, Lord Krishna says he's not responsible for what we do, the sinful acts and the pious activities. It's our doing. И в Бхагавад-гите Господь Кришна говорит, что Он не несет ответственности за наши поступки, за греховные, либо за благочестивые. So we perform certain activities, some under the modes of nature, the material energy, that when we surrender to Maya. И когда мы предаемся Майе, мы совершаем какую-то деятельность под влиянием гун материальной природы. And when we surrender to Krishna, then we're under the spiritual energy. Когда мы предаемся Кришне, мы находимся под влиянием духовной энергии. The divine energy of Krishna is taking care of us. Божественная энергия Кришны заботится о нас. But it's our choice. Do we want to be sheltered by the divine energy, or do we want to go under the shelter of the material energy? Но в этом и есть наш выбор. Хотим ли мы иметь прибежище у божественной энергии либо у материальной энергии? Krishna gives us free will. Кришна дает нам свободу выбора. Just like in the Bhagavad Gita, Krishna said to Arjuna, "What are you going to do, Arjuna? Are you going to fight or not?" He gave Arjuna the choice. И как в Бхагавад-гите Кришна говорит Арджуне, Арджуна, ты можешь сражаться, можешь и не сражаться. То есть он дает Арджуне выбор. Krishna didn't force Arjuna that you have to do this, you have to fight. Кришна не заставляет Арджуну, ты должен сделать это, ты должен сражаться. But he taught. He gave transcendental knowledge. He spoke to him. He said, "Now you decide. What are you going to do?" Но тем не менее он обучает и Арджуну, дает ему трансцендентное знание и говорит ему о том, что теперь ты должен решить, что же ты будешь делать. Okay.
Next question. Yeah. And it was the question, does the feeling of love for the Lord remain with us when we leave our body? Or this state of love is not a feeling? Well, whatever love we have for the Lord, yeah, we'll take that with us to the next life. We'll never lose that. И какую бы любовь мы не имели к Господу, все это мы забираем с собой в следующую жизнь. That whatever progress we make in devotional service, we never lose it. И какой бы прогресс мы ни сделали в преданном служении, мы никогда не утратим этот прогресс. We go on in the next life, and we bring these qualities with us to the next life. И мы продолжим с того места, на котором остановились в следующей жизни, то есть мы перенесем все эти качества в следующую жизнь. What's the last part of that question? Is that the state of love is a feeling or not? Yes, of course it's a feeling, but we have to understand love of Krishna is in our heart. It's natural that we have love, we have feelings for others. That is human nature. It's nature of every living entity to love one thing or another. И, конечно же, любовь является чувством, то есть это является чем-то очень это является чем-то естественным иметь чувства и любить кого-то, да, в том числе любить Кришну. We see the lion cub also. The lion also loves her cubs. Lions. A lion, yeah. Вот смотрите, львы тоже любят своих детенышей. So this is the nature of one living entity to love the creatures, which is something maybe their offspring, the children which come naturally have some love feeling for them. И это очень естественно, то есть для всех живых существ испытывать любовь к близким. And the reason why we have that feeling is because ultimately we all love Krishna. И причина, по которой мы испытываем это чувство, что в конечном счете мы все любим Кришну. But our love for Krishna has become covered. Но наша любовь к Кришне, она покрыта. And instead of loving Krishna, we love our family, we love our country, we love our car. И вместо того, чтобы любить Кришну, мы любим нашу семью, нашу страну, нашу машину. Hare Krishna. Next question. Hare Krishna, спасибо большое. Hare Krishna. Thank you very much. Елена Дмитриева Матыджи, ваш вопрос, пожалуйста. Да, я хотела вернуться. Я немного не поняла, вот Гуру Махарадж поставил задачу полюбить Кришну и после этого только инициироваться. Понимание, что без учителя ничего не получится, не является причиной для получения посвящения. Или надо сначала Кришну полюбить, а потом уже идти к учителю. Что-то я не поняла. I didn't understand. Guru Maharaj, you said that you gave us a difficult task to love Krishna and then only to take initiation. Understanding that nothing will work without a spiritual master isn't it a reason for receiving initiation? Or first we should just love Krishna and only then just take shelter of spiritual master? Well, we have to feel some attraction for Krishna. Of course, we're not going to develop full love for Krishna right away. That's going to take time. It's going to take a long time, maybe take lifetimes to develop our real love for Krishna. But we should feel some attachment to Krishna. There should be some attachment. То есть Кришна, он должен
как-то привлекать нас. То есть у нас должна быть хоть какая-то привязанность к Кришне. На самом деле, чтобы развить истинную любовь к Кришне, нужно достаточно долгое время, быть может, это займет у нас целую жизнь. Yeah. You have some attachment to, just like we're attached to so many things, material things in the world, but they're all temporary. They have a beginning and an end. We come together in a family and we separate, but ultimately we have our eternal relationship with Krishna. И мы очень часто привязаны ко многим вещам в этом материальном мире. Мы привязаны к своей семье, но в конце концов все мы расходимся, вот, но и все эти вещи, они временные, но мы должны понять, что в конце концов наши вечные отношения — это отношения с Кришной. So you're hearing regularly, you're following the process as much as you can, and you should be developing a stronger desire to want to develop your Krishna consciousness. И вы регулярно слушаете, вы насколько можете, да, вы вовлекаетесь в этот процесс служения, и постепенно вы больше развиваете чувство Кришны. So, to help you commit yourself more fully to the process, that's why initiation is there. И инициация существует для того, чтобы вы, скажем так, больше погружали себя во всю эту деятельность. Initiation brings you into the spiritual family. Инициация, она приводит вас в духовную семью. You have to be somewhat convinced that Krishna consciousness is working, that it's helping me, that I'm benefiting from this. И вы должны быть убеждены в том, что сознание Кришны помогает мне, оно работает, и я получаю от этого благо. It's helping me to give up my bad habits, it's helping me to develop some good habits. Оно помогает мне бросить свои какие-то плохие привычки и развить какие-то хорошие привычки. I should want to continue more. И я должна хотеть продолжать следовать этому. How to continue more? What do I need to do to continue more? Part of it maybe to take initiation. И что я должна сделать, чтобы продолжать идти по этому пути? Может быть, частью этого является инициация. Allow you to take more, to become more involved in Krishna consciousness. Это позволит вам быть более вовлеченным, еще больше вовлеченным в сознание Кришны. Окей. Я. Есть ли еще вопросы? No more questions, Guru Maharaj. Okay, no more questions. All right. So thank you very much, Tatyana, for your translation. Спасибо всем большое. Thank all the devotees for listening and for their questions. And we pray that you all have a nice week and stay healthy and in Krishna consciousness. За то, что вы слушали, задавали вопросы. Надеемся, что вы проведете отличную неделю. Пожалуйста, берегите себя, оставайтесь в сознании Кришны. So hope to see you all next week. Надеюсь, что мы увидимся с вами на следующей неделе. Шрила Прабхупад ки джай. Джай. Go back to Vrinda ки джай. Джай.